Здравствуйте, мальчишки и девчонки, здравствуйте, уважаемые родители. Снова с вами программа «Бергаляб и Ряник», программа, в которой мы учим с вами слова на татарском языке. И, конечно, сегодня, в самый главный день году, в Новый год, будем с вами говорить об этом классном празднике и знакомлю вас с новогодними гостями. Сегодня у нас в студии две команды по традиции. В первой команде Амелина и папа Амир. Здравствуйте. Всем привет, здравствуйте. Во второй команде Оскар вместе с мамой Гузель. Исянмысыз. Рада вас всех видеть. Давайте познакомимся поближе с нашими гостями и начнем с принцессы Амелины. Амелина очень активная и находчивая, веселая подруга, заботливая сестра. Она посещает детский сад, активно участвует во всех мероприятиях. Ей доверяют главные роли и стихи, внимание, на английском языке. Английский изучает весело и через игру уже с 2 лет. С этого года занимается танцами в студии ансамбля «Танцы Казань». До этого уже успела попробовать себя в балете. И даже со своей группой стали лауреатами всероссийского конкурса. Очень любит казанский кукольный театр и, вдохновившись очередной постановкой, устраивает сестренкой дома свои веселые представления. По выходным она также любит посещать художественную студию, любит рисовать и мастерить что-то интересное. У нее, кстати, есть коллекция мягких игрушек, и сегодня она тоже пришла с одной из своих мягких игрушек. Амелина, расскажи, кто сегодня вместе с тобой? Барсик. Барсик, это твой любимый кот? Да. А скажи, пожалуйста, кто еще, какие игрушки в коллекции у тебя есть? Обезьяна. Так, как ее зовут? Я еще не придумала. Не думала. Хорошо, еще кто есть? Тобик, это пес. Тобик, пес. У тебя вообще большая? Сколько игрушек у тебя в коллекции? 1 000 000. Миллион? Не пересчитать. Целая комната отдана под эти игрушки. Обычно девочки отдают комнату под гардеробную, да? А здесь пока игрушки у нас превалируют. Под игрушки. Ну смотри, Амелина, ты занимаешься танцами, да? Какие танцы тебе нравятся? Ну, пока мы занимаемся народными танцами в данный момент. А до этого занимались чем, Казан? Балетом. Балетом? А что самое главное в балете, как ты думаешь? Осанка. Осанка и красота, совершенно верно. А когда вырастешь, кем хочешь стать? Танцором? Стоматолог. Стоматологом? А почему? Почему не танцором? Потому что мне зубы лечили. Зубы тебе понравилось, да? А ты боишься вообще сама стоматолога? Нет? Самая смелая? Ну, отлично. А почему не в творческую профессию, Амир? Ты сам солист филармонии. Ну, скажем так, в семье сильно творчеством занимаюсь пока только я, а детям мы даем... Пока. Пока, да. Ну, мы же с супругой детям даем свободу в этом вопросе. Пусть фантазируют, мечтают, кем хотят стать. Наша задача, я думаю, все родители со мной согласятся, поддержать, направить. Ну, собственно, мы от этих идей далеко не отходим. Ну, это очень здорово, молодцы. Я тебе желаю удачи. Будем сегодня с тобой учить вместе слова на татарском языке. Ну и, конечно, ознакомимся со вторым нашим героем. Его зовут Оскар. Оскар очень любит футбол. Он ходит на тренировки, а если есть свободное время, они гоняют мяч с ребятами во дворе. Оскар планирует играть на скрипке и начал ходить в музыкальную школу. Ранее играл на укулеле. Художество тоже имеет важное место в жизни Оскара. У него есть целая серия картинок, из которых получился мультфильм. Конечно, вместе с братом они очень любят выходить на сцену. Они исполняют песни и, как конферансье, чувствуют себя уверенно. У нас есть небольшой видеофрагмент. Давайте его вместе посмотрим. Давай зажжем, давай. Добрый день, а может вечер, может утренний рассвет. Ну, взбодрись же и узнаешь, от кого тебе привет. Арслан! И Оскар, приветствую тебя, дорогой зритель. Пришел, сценарий получил, артиста объявил, порцию котлеток, аплодисментов получил. Главное, хорошим настроением всех зарядил. Конечно, главное, хорошее настроение, аплодисменты каждому артисту. Вот если бы нас с Амиром кормили бы котлетами после каждого концерта, мы бы в эту студию точно не влезали. Оскар, скажи, пожалуйста, откуда этот отрывок и как тебе работается с братом на одной сцене? Хорошо. Хорошо, нравится? А кем ты хочешь стать? Наверное, все-таки каким-нибудь ведущим или певцом, да? Ну, у меня много желаний. Много желаний? Ну, давай. В преддверии Нового года, когда все желания исполняются, в новогодние праздники, можно загадывать любые желания. Стоматологом, Так. футболистом,
Ну, играть в шашки, еще играть, на скрипке, быть полицейским, массажистом, и пилотом. Вы заметили, как он показал на скрипке вот так играть? То есть это как минимум единственный музыкант в своем роде. Ну, потому что сначала было укулеле, теперь надо переучиться на скрипку. Тут дело привычки. Гузель, это по наследству передается такая творческая составляющая вашей семьи? Ну, видимо, просто уже безвыходная ситуация. Дома царит одно творчество, брат поет, выступает, мама тоже вся в творчестве. Ну, а как дальше сложится, уже будут они выбирать сами. Но при этом он не назвал ни одной творческой профессии. Да. Ну, кроме музыканта. Да, кстати, потому что, наверное, все-таки Оскар, хоть он и в творчестве, но больше тянется больше к чему-то такому техническому, наверное, да, Оскар? Но ты уже учишься в школе, да? Какой твой самый любимый предмет в школе? Татарский. Татарский язык, конечно, куда без него. Скажи, пожалуйста, у тебя вообще есть свободное время? Ну, иногда Иногда. Вот когда оно появляется, чем ты любишь заниматься? гонять мяч. Гонять мяч во дворе с ребятами, мне кажется, очень верное, мудрое решение. Ну что, желаем вам удачи. Делать уроки. И делать уроки в свободное время, конечно. Учение свет, а не учение тьма, как говорится. Ну что, друзья, познакомились мы со всеми, и сегодня будем учить слова, которые, конечно, связаны с главным праздником в году, с Новым годом. Мы начинаем. Поехали. Это первый тур нашей программы. Напомню вкратце правила. Мы записали рассуждения детей, которые говорят обо всем, что связано с главным праздником в году. Задача наших команд — угадать, о чем идет речь. За каждый правильный ответ вы получаете 1 балл. Взрослые могут помогать, вы полноценная команда. С кого начнем? Первый вопрос. Поступим, девочки? Или как, Оскар? Или возьмем все на себя? Оскар. Ну, давайте она. Анна. Амелина, будешь первой начинать? Будем. Будем, все. Команда начинает первой. Амелина, ты готова? Да? Тогда смотрим. Поехали. Этот человек бывает в жизни и в сказках. У него очень много историй и книг написано. У него есть братья в других странах. Мне кажется, его цвет любимый синий и красный. Он приходит в 12 ночи и оставляет подарки. Иногда и приходит на праздник. У него есть помощники, которые помогают ему раздавать подарки. Итак, Амелина, как ты думаешь, кто это? Дед Мороз. Дед Мороз. Это правильный ответ. Аплодисменты. 1 балл вы зарабатываете. Дед Мороз, по-татарски Кашбабай. Оскар, продолжаем с тобой. Азерма, готов? Поехали, смотрим. Это очень красивая, нежная девушка. Ей никогда не холодно. У нее белые длинные волосы. Она их любит собирать в косичку. Все девочки хотят похоже быть на нее. Она появляется зимой. Она приходит на Новый год, танцует и поет. Кто же она? Кар-коза. Коза по-русски. Снегурочка. Снегурочка. Правильно, молодец. Это правильный ответ. Вот сказали, что она такая красивая девушка. Она уже на самом деле не девушка, а давно почти бабушка. Потому что внучка уже бабушка, потому что ей очень-очень много лет. Но, тем не менее, она не теряет своего оптимизма и всегда дарит нам очень классные эмоции. Как сказал Оскар, совершенно верно, Снегурочка по-татарски будет Кар-коза. Следующий вопрос у нас для Амелины. Готова? Смотрим? Поехали. Это мы любим лепить из снега. У него вместо носа морковь, а вместо шапки ведро. У него руки из веточек. Мы у него делаем пуговицы из камней, угля или просто рисуем красками. Он бывает почти в каждом дворе. Это снеговик. Снеговик. Ты любишь лепить снеговика? Какие самые главные атрибуты у снеговика, как ты думаешь? Ну что мы обычно, помнишь, во дворе, когда снеговика лепили, на нос ему что прицепляли? Из дома морковь. Морковь. Шуй выносили, да ведь? Обычно на голове у него еще бывает ведро. А вместо рук что? Палки. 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 Палки, а в руках иногда бывает метла. Помощник, самое главное, Деда Мороза, это снеговик. Конечно, это правильный ответ. Молодцы, я вас поздравляю. Снеговик по-татарски Кар-бабай. Запомните, пожалуйста, это слово и смело выходите на улицу после нашей программы «Лепить снеговика». Ну что, Оскар готов продолжать? Смотрим вместе. Это получается всегда приятно. Это можно получить по праздникам.
с поводом или без него. Они могут быть в коробке или в пакете. Они будут большие и маленькие, разноцветные или однотонные. Иногда будут полезные, иногда будут бесполезные. Итак, Подарки. подарки. Бывают полезные, бывают бесполезные. Тебе Дед Мороз вообще дарил когда-нибудь подарки? Да? Какой самый запоминающийся подарок, который тебе подарил Дед Мороз в твоей жизни? Алиса. Алиса? Колонка. Колонка, да, отлично, хорошо. Хороший, кстати, подарок, очень полезный. Мне тоже иногда дома помогает. Молодец, это правильный ответ, совершенно верно. Подарки мы, конечно, дарим всем. Подарок, кстати, по-татарски будет буляк. На очереди у нас 5-й вопрос. Его мы смотрим все вместе, а вот кто будет отвечать, чуть позже решит наш компьютер. Смотрим. Она бывает стройная, пышная, зеленая, а иногда белая. Мы ее приносим домой и украшаем. Мы водим хороводы вокруг нее. Хотим, чтобы лампочки горели навсегда. На самой верхушке обычно бывает звезда, но до него не дотянуться. Итак, уважаемый компьютер, я попрошу тебя выбрать команду, которая будет отвечать на этот вопрос. Амелина, что же это такое? Это большая зеленая елка. Правильный ответ, молодец! Как и в нашей студии, елки бывают зеленые, иногда бывают белые. Это правильный ответ. Елка по-татарски «щерша». Итак, закончили мы с вами первый тур, выучили слова, которые связаны с главным праздником в году, и пора подвести итоги. Пока у нас впереди Амелина, но Оскар. Впереди еще целых 2 тура, есть шанс заработать баллы. Оставайтесь вместе с нами, через секунду продолжим. Итак, друзья, продолжаем нашу программу, и давайте вспомним слова, которые мы выучили с вами в первом туре. Амелина, как будет по-татарски Дед Мороз? Кэш-бабай. Кашбабай, молодец. Оскар, как будет по-татарски Снегурочка? Карказы. Карказы, дрес, правильно. Амелина, тебе слово снеговик. Карбабай. Корбабай, прекрасно. Оскар, тебе слово подарок. Булек. Буляк, совершенно верно. И Амелине досталось слово елка. Херше. Щерше, совершенно верно. Мы вспомнили с вами все слова, которые выучили в первом туре, и переходим во второй. Правила второго тура также вам напомню. На экране появится 9 ячеек, 9 картинок. Там все те слова, которые мы сегодня выучили. Ваша задача запомнить, где что будет расположено. У вас на это будет 15 секунд времени. Картинки будут спрятаны под цифрами от 1 до 9. Итак, готовы? Абсолютно. Да, абсолютно готовы, поэтому внимательно смотрим на экран и запоминаем все картинки. Поехали. Итак, время вышло, пора задавать вопросы и узнавать, насколько хорошо наши участники справились с этим заданием. Начнем мы с Оскара. Оскар, тебе первый вопрос. Где находится снеговик? 5. Цифра 5. Точно? Уверен? Давайте посмотрим. Открываем цифру 5. Там находится снеговик. Да, молодец, 1 балл ты зарабатываешь. Итак, продолжаем. Амелина, тебе следующий вопрос. Где находится подарок? Буляк. Под каким номером? Давай вспомним. 6. Цифра 6 подсказывает папа. Согласна с папой? Да. Открываем цифру 6, проверяем. Там должен быть подарок. Он есть в красивой упаковочной коробке. Супер, классно. Оскар, где находится Снегурочка? Корказа. 7. Утвердительно кивает мама Гузель. Давайте откроем цифру 7. Посмотрим. Там Снегурочка. Да, Снегурочка готовится к Новому году. Отлично. Итак, 4-й вопрос. Он будет для Амелины. Амелина, где находится елка? Щерша. 8. Цифра 8. Посовещались и надеемся, что дали правильный ответ. Давайте откроем цифру 8. Да, это правильный ответ. Круто.
Ну, а теперь я попрошу компьютер выбрать команду, которая будет отвечать на следующий вопрос. Оскар, тебе следующий вопрос. Где находится Дед Мороз? Кашбабай. 3. Точно. Уверен? Уверен. Вот на 100% уверен? 100%. Хорошо, я принимаю этот ответ. Не знаю, правильно он или нет. Давайте откроем цифру 3, посмотрим. Да, там находится Дед Мороз. Это правильный ответ абсолютно. Второй тур на этом завершен. Я с удовольствием подвожу итоги. У нас ничья. А это значит, что в следующем туре нам предстоит самая настоящая битва за победу. Мы предвкушаем. Да, конечно, я тоже очень этого жду. Продолжим скоро. Оставайтесь вместе с нами. Это программа «Брагаля Перяник». Давайте еще раз вспомним слова, которые мы сегодня выучили. Дед Мороз – Кашбабай. Снегурочка – Корказа. Снеговик – Корбабай. Подарок – Буляк. Елка – Шерша. Итак, третий тур. Здесь мы приготовили небольшие загадки, ребусы для наших участников. На экране появятся 3 картинки. Все они как-то связаны только с одним словом, которое мы сегодня выучили. Ваша задача назвать ответ. Кто будет первым? Амелина, будешь первой? С удовольствием. Да, давайте. Итак, первые картинки для вас. Внимательно смотрим на экран. Елка. Это правильный ответ. Молодец. Конечно, это елка. Это Шерша. Совершенно верно. Итак, переходим ко второй команде. Итак, готовы? Да. Внимательно смотрим на экран. Оскар, вопросы для тебя. Ух ты. Что здесь? Дед Мороз. Дед Мороз. Правильно? Супер. Отлично. Все ребусы в третьем туре разгаданы. Пора подводить итоги сегодняшней игры. Сегодня в новогодней программе праздничной «Брагаля Перяник» у нас побеждает Амелина и Оскар. У нас ничья сегодня. Я поздравляю всех вас. Ну и, конечно, всем вам мы вручаем подарки. Нашим участникам мы дарим памятные подарки от программы «Брагаля Перяник» и детского телеканала «Шаян ТВ». Конечно, всех вас, уважаемые зрители, мы от всей души поздравляем с наступающим Новым годом. И пусть в Новом году все ваши самые светлые мечты и желания обязательно сбываются. Пусть год принесет вам только самые счастливые моменты. Конечно, поздравляем всех вас. Давайте поаплодируем нашим детям. Они этому достойны. Поздравляем. Будущие артисты, стоматологи. Кто еще у нас? Массажисты. Массажисты, футболисты сидят в нашей студии. Уважаемые зрители, если вы пропустили наши выпуски, то подписывайтесь на нас в социальных сетях и скачивайте мобильное приложение ТАТ-ТВР, которое собрало в себе различные средства массовой информации, в том числе и телеканал «Шаян ТВ». Оставайтесь вместе с нами, а мы с вами 24 часа 7 дней в неделю. Уважаемые наши дети, взрослые, бабушки, мамы, папы, мы поздравляем вас с Новым годом и желаем, чтобы все ваши загаданные желания, мечты обязательно сбылись в этом году. Будьте счастливы и здоровы. Спасибо большое, Амир. Я уверен, что тебе тоже есть что сказать. Мы от имени нашей семьи поздравляем всех зрителей канала «Шаян ТВ» с Новым годом. Желаем всего самого доброго вам, вашим близким, родным. Дорогие родители, мы желаем вам, чтобы в Новом году ваши дети были счастливы, здоровы, хорошо учились, ходили в садик. И чтобы у всех у нас все в Новом году было отлично. С Новым годом! Отличного Нового года, всем успехов, удачи и прощаемся на сегодня. До скорых встреч, сау булыгыз, пока-пока. Пока.